Привет. Сосед. Ну здорово. Как дела у тебя? Да ничего, что Чем хотела? занимаешься? Что делаешь? Ну, по дому, хозяйством занимаюсь. Не сильно занят сейчас? Ну, есть чем заниматься-то, а чё? Хотела мясо пожарить. Сама не умею костер разводить. Может, поможешь мне? Вроде дрова есть, спички есть. Не могу развести. А ты Соседки. вроде пастый мужик. Думаю, сможешь мне помочь в этом? Что соседке-то не помочь? Могу. Ну, пойдем? Ну давай, что? Ай, да. Ну что, костер горит, зажег. Молодец. Где мясо? Жарить мясо надо. Мясо?